З поверненням на шоу, яке допомагає гладким людям здобути нове життя, розпочинається фінальне зважування тижня, і зовсім скоро стане відомо, хто залишить табір за два тижні до фіналу. все в ожидании вот этого, вот как-то у всех такой мандражик легенький, так, знаете, такая усиная окошечко некоторая так пробегает. Что же будет, что же будет? Может быть, или ты в 17 или ты уже домой. Реально, это уже предпоследняя неделя, как бы, перед финалом, и очень обидно будет уйти вот именно сегодня. Мы здесь уже 16, и уже, конечно, хочется, чтобы уже было 17 то ты ушел вместе с окончанием проекта. То есть проект закончился, ты едешь домой. У каждого есть какая-то своя скрытая стратегия, у каждого есть какие-то свои скрытые мысли, но с другой стороны у нас есть взвешивание. Если ты сделал достаточно для того, чтобы не попасть под желтую, ты красавчик. Как только ты расслабился, дал собинку, у тебя... От як в стаде самого слабого всегда кто нас кушає. Лібо же своє стадо затопчет, либо скушає хищники. Учасники вітаю вас на передостанньому зважуванні третього сезону. Здравствуйте. Здравствуйте. Добігає кінця 16-й тиждень найважчого проекту України. Зважені та щасливі. Вас залишилося шестеро найсильніших, найстійкіших та найамбітніших. Кожен з вас вже бачить себе переможцем, тим, хто скине більше за всіх і отримає чверть мільйона гривень. Але одному з вас сьогодні не пощастить. Хто припинить боротьбу напередодні фіналу, хто скине найменше і кого відправити сьогодні додому визначить зважування. И перше я запрошую на вагу Наталку. Сістер, слуха, Первый, Не, ты. На <laughs> Наташенька, за 15 предыдущих недель ты сбросила 29 килограмм. Ты когда-нибудь столько сбрасывала? Ні, я ніколи не сбрасывала 29 кілограм, але найбільше, мабуть, 15 кілограм. І то я їх дуже швидко потім набирала назад. Сідала на дієти. Разом з першим сезоном теж худала, там готувала теж на проєкті готують. Після шісті не кушала, маленькими порціями кушала. Ну, Я тоді теж десь на 10 кілограм схудла. Ну і потім постійно, опять набрала. Як я кажу, стільки тої життя, І починаю їсти, їсти. Звісно, злюся за тому що я товста. Ну, я себе товстою називаю, як сама, там, що ніхто не бачить, що ти, що ти не можеш навіть ну, заради себе і похудати. Мариечка, да. ты всегда очень переживаешь за сестру. Даже сейчас вот стоишь, ну, сжал кулочки. Скажи мне, сейчас, в конце проекта, ты волнуешься за Наташу больше, чем в начале? Я всегда одинаково волнуюсь. Но это всегда очень страшно, потому что мы не знаем, сколько мы сбросили, и хватит ли этого. Но я в нее верю. Конечно, я переживаю за себя и за сестру, потому что как-то у нас изменилось вот отношение. Вот если мы раньше были настроены, чтобы я прошла в финал, то сейчас у нас есть мечта и желание, чтобы вот две сестры, две родных кровинушки, чтобы мы вместе были в финале. А что ты сделаешь в первую очередь, когда окажешься дома? Я тогда буду Теж стрункою, худою я зможу вдіти міні юпочку длінні сапожечки, які мені хочеться, а ти не вдінеш, бо ноги товсті. І що я можу пройтися з піднятою головою, а не опущеною, огорбленою. Щоб всі дивилися і вже казали, яка я гарна, струнка дівчина, а не товста і безалаберна. Наташенька, давай узнаємо, не яка ли ти вдома вже сьогодні. Станиснися. В начале проекта ты весила 113 килограмм. Твой вес на предыдущей неделе был 84 килограмма. твой вес. Ну, я не волновалась, будь как буду, а да, что тут волноваться? Требовало волноваться изначально. Требовало работать хорошо. Но я работала хорошо. Я просто ну, стояла и молилась, чтобы не было ноль. Просто. Она вот всегда ходит по лезвию ножа, потому что больше, чем один, ей уже делать трудно с ее весом, вот. а ноль как раз легко. 83. За неделю ты сбросила один килограмм. Их всегда. Ну, нормально, наверное. Да, вот уже которую неделю у тебя минус один. Ты стабильно и настойчиво ходишь по острию бритвы. Я понимаю, но что я не знаю, почему так. Минус один и минус один. Давай узнаем твой результат в процентах. В процентах ты сбросила 1,19%. Посмотрим на результаты твоих соперников. Возвращайся к тренеру. Все нормально. Систер, ты же нормально. Это хорошо. Ну Но ноль же. Для нее единица ⁇ это вот четкий такой плод, который нерушимо плывет. Она самая легкая, то есть ее минус один всегда будет больше, чем чей то минус один. Далее запрошу Евгена. За все 16 недель меня ни разу так не труханило преждевреждением, как сегодня. Ноги подкашиваются, говорить не могу. Меня просто типало, потому что обиднее всего будет уйти вот за до финала. Риск того, что я попаду по желтой линии и уйду, очень велик. Меня бы, блин, слили быть не багажом и элементарным. Если Женя попадет будет с кем по желтой линии, понятно, что я буду голосовать против Жени. Я бы хотел выгнать Женю коричневого больше всех. Женя ко мне относится явно с таким вот, как сказать, неуважением. Он не считает меня достойным того, чтобы я дошел до финала. Он мечтает меня слить, поэтому я со всей искренностью хочу слить Женю как только представится такая возможность. Жень. Да. Ты рекордсмен по сбросу веса среди всех участников третьего сезона. За 15 недель ты похудел на 48 килограмм. Спасибо. Видишь, результат достойный аплодисменты. Я себя чувствую жирным, бесформенным мешком. Мой лишний вес разрушает мою семью, мешает мне в личных отношениях, мешает мне строить свою жизнь, мешает мне быть здоровым. У меня растет маленький ребенок. Я прекрасно понимаю то, что вот такой отец, который есть у него, это очень плохой пример для маленького ребенка. Потому что его будут стыдить всегда, что у него толстый папа. Потому что ему будет стыдно со мной выходить в люди потом. А я этого не хочу. Я не хочу этого допускать никогда в жизни. Поэтому, стоя здесь перед вами, я хочу пообещать каждому из вас, я хочу поклясться на всю страну, что... Иду на этот проект ради того, чтобы изменить всю свою жизнь. И больше никогда такими меня не увидите. Женечка. Да. Ты шел на проект для того, чтобы сохранить семью и быть здоровым папой для своего маленького сына. Как ты думаешь, у него есть повод тобой гордиться? Ну, Судя по тому, какой путь я прошел здесь на проекте, я думаю, что мне есть чем похвастаться перед сыном. И я думаю, что у него будет повод гордиться, когда он это все увидит. Гордиться мной. Ну, он очень любит своего сына, он очень скучает за ним. Он старается это скрывать. Вот такой железный парень. Жень, да? какими уроками, полученными на проекте, стоит поделиться с Димой? Ну, самое главное. Самое главное, чем можно с ним поделиться, это никогда не сдаваться. Всегда идти до, кон до конца. Независимо ни на что вообще. Женечка, ты чего плачешь? Очень скучаю за сыном. Очень тяжело разговаривать. Сама смотрю, как бы на Женьку вижу, что он, ну как-то что у него дыхание сбилось, и глаза уже на мокром месте. Я, я сам, сама уже прослезилась, потому что ну, человек из скала, да, человек, который никогда не плачет и никогда не ломался на проекте, и вдруг ну, слово сказали ему за ребенка, и как бы и он прослезился. Реально у него есть сердце. Ты посмотри, какой Колоссальный результат ты показал. Уже. На самом деле, всем опытом, который я приобрел здесь на проекте, всем можно будет смело поделиться с сыном и знать то, что это пойдет ему на пользу. Я хочу, чтобы мой сын вырос целеустремленным, который никогда ни перед чем не останавливается. То есть вижу цель, не вижу препятствий, скажем так. Каждый э, день, прожитый здесь, можно ставить в пример своему сыну как по личному опыту. На этом проекте у меня препятствий было в достаточном количестве. Не прошло 20 секунд, и Женя попадает на самый верх. А что никто не хлопает? То есть это и зависть, и злость у других участников. Закрой рот, иди на отсюда. Еще одно слово, блядь, я тебя... Понячу не не Выйди с комнаты. Но, несмотря на это, на это все, я шел дальше. Опять же, стена стоит, аппендицит. Все думают, ага, вот оно, ранее сейчас быстренько сольется. Извините, не тут-то было. Дальше опять нормально, нормально, нормально. Бах, палец. Я сомневаюсь, что уже сейчас меня ни во что не ставили, но где-то в глубине души у некоторых участников была все-таки надежда на то, что все, вот все. Я надеюсь, что э, стану лидером не только по сбрасыванию веса, а и по тому факту, что не буду попадать по желтой линии в общую. Весы. на прошлой неделе твой вес составлял 126 килограмм очень сильно волнуюсь, переживаю, потому как прошлая неделя закончилась минус 4. На этой неделе хочется показать хотя бы минус 3. Хочется последние две недели быть вверху таблицы и не дать никому ни малейших шансов для того, чтобы меня слить. За неделю ты похудел, Не пропустіть далі. Який результат покажуть ваги Євгена? Або він вже сьогодні поїде до сина. Остановитися в двох шагах від фіналу – дуже обідно. Чи врятується Ігор від зони ризику цього тижня? Чи зможуть сестри вдвох пройти до фінального тижня? Есть у мене чувство того, що я поправилась. Що я не похуділа, що я набрала или у мене ноль. Хто сьогодні назавжди залишить табір? Ви пошкодуєте, якщо прогавите.